12.00 в эфире Громадский Донеччина. Краткий обзор главных новостей Донбасса и Донецкой области. Антон говорил о плане мирного урегулирования конфликта Петра Порошенко. Этот план осуществлять в Донецк приехал второй президент Украины Леонид Данилович Кучма. В переговорах в Донецке должны принять участие представитель действующего председателя ОБСЕ Хайди Тальявини и посол Российской Федерации Михаил Зурабов. Уже по предварительной информации Кучма должен сейчас находиться в здании Донецкой областной государственной администрации, захваченной террористами, и уже вести какие-то переговоры. Но это пока предварительная информация. А сами переговоры с участием российской стороны в Громадском Донецке еще анонсировал заместитель губернатора Донецкой области Сергея Таруты Андрей Николаенко. Есть сюжет. Инициатива наша была по поводу встречи Порошенко с президентом Украины, с представителями Донбасса, которая состоялась на этой неделе. Также принял губернатор участие в заседании РНБО, активно участвует в переговорных процессах с российской стороной. И я думаю, мы ну не будем забегать вперед, но есть большие основания считать, что на следующей неделе мы сможем организовать круглый стол с участием России, представителей Российской Федерации. Но это будет уже Конец. То есть план вот такой есть, и мы активно к нему приближаемся. Спасибо. Сегодня присягу на верность украинскому народу приняли сразу два батальона территориальной обороны. Это батальон Азов и батальон Донбасс. Батальон Донбасс принимал присягу на своей базе в Новых Петровцах, а батальон Азов на Софийской площади. И также сегодня стало известно, что Министерство обороны Украины собирается расформировать еще один добровольческий батальон «Айдар», якобы за какое-то неповиновение. Сами бойцы «Айдара» не согласны с таким решением Минобороны и хотят его не то что протестовать, но хотят его как-то приостановить. Сегодня также поступила информация, что на свободе оказался один из братьев Хохотва. Это люди, которые 21 июня организовали, по версии террористов, митинг в Краматорском поселке Шабельковка. Тогда около 200 человек снесли блокпост террористов и попросили их убираться из поселка, чтобы не вызывать никакого военного столкновения. В ответ террористы подтянули новые силы, разогнали митинг с применением огнестрельного оружия, схватили двух братьев Хохотва Алексея и Романа и еще одного их родственника похитили. И сегодня стало известно, что один из братьев на свободе правда, у него прострелена нога, а второй из братьев был похищен и вывезен в поселок Семеновка под Славянск, и там он удерживается в так называемом штрафном батальоне. То есть его хотят заставить производить какие-то инженерные работы земельные и использовать в качестве живого щита в наказание за такое поведение. Сегодня стало известно, что похищен в Донецке активист Донецкого Евромайдана Роман Хузяхметов. По предварительной информации, он сейчас находится в здании СБУ в городе Горловка. Террор в отношении участников Евромайдана продолжается. Так, также 21 июня в Макеевке был обстрелян дом активиста Евромайдана Алексея Тарасова. Он был ранен, но его удалось эвакуировать из Донецкой области. Вчера проходил, в городе Кировское проходил митинг Шахтеров, шахты Комсомолец Донбасса, которые стали жертвами террора Донецкой Народной Республики. 21 июня представители этой террористической организации ворвались на их предприятие, ограбили несколько банкоматов, которые заполнили для того, чтобы выплачивать шахтерам зарплату, украли документацию, без которой невозможно выплатить зарплату и ну, никак не объяснив свои действия. И есть у нас сюжет. Войны, что мы за прекращение войны. Садитесь за стол переговоров. Хватит прятать оружие. Это жертвы, это крови, это разрушенные семьи, разрушенные дома, разрушенные производства. К чему потом вернется? Отдал премьер-министр республики ДНР. Фамилия его Бородай. Завтра обязательно этому товарищу мы будем передавать список похищенного имущества. У наших шахтеров телефоны, деньги от 20 гривен, как минимум до 4 тысяч рублей одного парня знаем, который к несчастью, имея 4 детей, с дуру снял с карточки деньги. В пятницу после обеда забили зарплатой, для того, чтобы 23-го с 10 часов вторая смена могла ее получать. Почему не 23-го? Боялись ограбления, посчитали, что у нас безопаснее на шахте будет. Вот и все. Мы надеемся, что банк сможет восстановить свой... Мы надеемся, что банк сможет восстановить свое отделение разбомбленное, вернуть компьютер как минимум в, в... в копии с теми данными, которые были на каждого из вас для получения, для перечисления заработной платы на карточку. Потому что вот. деньги, скорее всего, не возвратятся. Почему? Потому что это, это деньги не ваши, это деньги банковские. Вот. Вы получите, наверное, все свои деньги, просто может и чуть позже. Вот. Эти деньги пойдут семьям погибших, которые сражаются с вами. Это пойдут деньги тем, которые, коллеги, покалеченные разрушены дома. Вот. Не мы начали эту войну. Мы месяц ходили на мирные акции. И говорили о том, что дайте, нас, нас, нас услышьте, дайте свободу Донбассу. Никто нас... ...скажу. Хотите прислушайтесь, хотите нет. Кто-то меня знает, кто-то нет, но это не важно. Я работаю замдиректора по производству шахта Комсомоль Донбасса. Я прошу вас услышать меня. Здесь очень много людей, которые кричат, нам надо воевать, надо воевать. Может быть, Сколько вам надо крови, скажите мне? Нам не надо крови. Подождите, сколько вам надо крови? Совсем недавно на Украине было 52 миллиона человек. По недавним подсчетам осталось 45. Мы страна, которая стоит на грани вымирания. Мы на... недавно, мы ездили всех в Днепропетровск, в Запорожскую область. Там живут наши друзья, наши братья. Нас почему-то сделали врагами. Мы как идиоты, как идиоты. Почему-то хватаемся за оружие и идем дальше воевать. Скажите мне, зачем? Вот такой митинг за мир провели шахтеры шахты «Комсомолец Донбасса». Представители ДНР сказали, что денег они им не вернут, так как это какая-то их добровольная материальная помощь террористам. И вот так они решают свои вопросы. А стало еще известно, что 22 июня в Мариуполе неизвестные в Масках и Балаклавах сожгли но, но, но выпуск листовки информационной террористов в Новороссии. Она, они нашли выпуск этой листовки в заброшенном помещении и уничтожили. Сегодня в Киеве подводили итоги выборов и инициатива Майдан-мониторинг. И они рассказали о том, как проходили выборы в Донецкой области. В принципе, всем в этом известно, но не лишний раз напомнить. Також президентські вибори, які відбулися на Донбасі, вони характеризуються тим, що з боку цих проросійських терористів були постійні загрози не лише членам ОВК та ДВК, а також журналістам та громадським діячам, які фізично ну, знаходяться на Донбасі і за їхню суспільну та громадську діяльність. Ну, власне кажуть, кажучи, кажучи вибори 2014 року, які просили президентські, вони проходили Донецькій області та Луганський, вони проходили в загальній атмосфері страху та побоювання за своє життя, як і виборців, так і членів окружних та дільничних виборчих комісій, на рахунок яких постійно знаходили погрози їхньому житті. Навіть ми маємо такі факти фізичного викрадення людей з боку. Сільських активістів, коли ці проросійські активісти, як вони це називають, проводили профілактичні бесіди з членами кожних та дільничних виборчих комісій, намагаючись таким чином зірвати виборчий процес та деморалізувати цих учасників процесу. Ще таким було сьогодні служба безпеки... стало известно, что сегодня стало известно, что служба безопасности Украины задержала очередного народного мэра Мариуполя. Это уже сбился со счета, это наверное третий или четвертый народный мэр Мариуполя Наталья Грузденко и еще трех человек подозрению в террористической деятельности. В, в, в координационном центре сегодня был была пресс-конференция в Киеве, и пришли на нее представители концерна радиовещания, радиосвязи и телевидения. Это были работники предприятия. Они были возмущены тем, что концерн продолжает транслировать российские телеканалы на территории Донбасса. То есть там захва захвачены ряд вышек, и почему-то их не отключают, их вещание. И это удивительно, потому что обычно вот, стоит даже немного не заплатить за электроэнергию либо за коммунальные услуги. И эти вышки обычно отключают от связи. А эти вышки, которые расположены на Донбассе, захваченные террористами, их не отключают. И при этом в Киеве, в центральном офисе концерна, продолжают платить за электричество, за коммунальные услуги своевременно на этих вышках. А в, в, на таких же вышках, допустим, на западной Украине, есть долги по коммунальной услуге, за коммунальные услуги, но на это никто не реагирует. Есть прямая речь начальника сектора по связям этого предприятия Павла Белоножка. Сегодня идет война. И в этой войне используются надсовременные оружия, и не только танки, самолеты и автоматы. Используется оружие массового уражения, а именно. Наші телерадіопередавальні центри, які захоплені в цих областях, наша армія стикається з проблемою, що населення не розуміє, що відбувається. Як правило, ці люди зомбовані російською пропагандою. Концерн РРТ, колектив Концерну РРТ створив координаційну раду, яка стала на заваді. Цим спробам а, продовжувати ввіщати через ці радіопередавальні центри. Ми сказали, що ці радіопередавальні центри можна і треба вимкнути. Взагалі, вимкнути ці канали. А, на що керівництво концерну РТ, а саме пан Півнюк, і керівництво децпідзв'язку, не робить жодної реакції. Ми написали повідомлення про злочин в СБУ у всі безпосередньо компетентні органи, які повинні вирішувати цю проблему. І зараз відкриті дві кримінальні справи по, по цьому злочину ведеться слідство. Видимо, переговоры Кучмы в Донецке приносят какой-то хотя бы косметический результат, потому что риторика представителей террористической организации Донецкая Народная Республика изменилась. В частности, вот один из ее руководителей, премьер-министр, так называемый Александр Бородай, сегодня уже сделал следующее заявление. Он в очередной раз призвал российских миротворцев, но это немного по-другому. Я его процитирую, если можно, видеофоном. Мы будем рады русским миротворцам, мы надеемся на то, что они к нам придут. Впрочем, хочу вам сказать, что мы сейчас будем рады любым миротворческим силам, не только русским. Нам надо прекратить эту войну, как можно скорее ее завершить. Завершить ее иным образом, чем кроме как с помощью миротворцев, не представляется возможным, заявил он. И он также отметил, что в Москве есть понимание того, что и в Украине, и в России очень неправильно и невыгодно втягиваться в военное противостояние. То есть довольно-таки умиротворительная риторика, в отличие от других представителей Донецкой Народной Республики, таких как народный губернатор Губарев, который призывает там вооружаться, оказывать вооруженное сопротивление, анонсирует вооруженное восстание в Киеве и прочее. По состоянию на 19.15 это все новости. Следите за нашими выпусками каждый день в 19.00.